Як перевести дитину з маминого молока на молочну суміш? Питання не нове, але завжди актуальне. До того ж, різних сумішей сьогодні так багато. Лікар Комаровський допоможе розібратися. Нутріон рекомендація педіатрів номер один в Україні. Здравствуйте, вот такой у нас необычный вопрос. Ребенку 6 месяцев. Собираюсь отлучать от груди. У меня уже давно проблемы с грудью. Выяснилось, что единственная смесь, на которую не высыпает, это смесь безлактозная. Можно ли переходить на эту смесь без участия врача? Вот это интересно. Но прежде всего мы должны знать, что есть такой сахар. Называется лактоза. Вот как есть глюкоза, фруктоза. И есть фермент, который расщепляет лактозу. Называется он лактаза. Есть такие дети, у которых дефицит или полное отсутствие фермента лактазы. И они не могут расщеплять лактозу. И такое состояние называется лактазная недостаточность. Этого я не знала лактазная недостаточность очень редко, ну, один там на несколько сот тысяч детей, бывает врожденной, но, как правило, может возникать у детей, например, на фоне некоторых кишечных инфекций. И в такой ситуации, то есть либо для вскармливания детей с врожденной лактазной недостаточностью, или для Помощи, лечения, восстановления детей после перенесенных кишечных инфекций используются так называемые безлактозные смеси. Это стоит записать. Таким образом, ни о какой лактазной недостаточности в вашей ситуации речь не идет, и вашему ребенку безлактозная смесь однозначно не нужна. Почему же сыпет на другие смеси? Скорее всего, потому что вы переедаете. Попробуйте не менять смесь, а уменьшать ее количество правило, именно это приводит к улучшению состояния. Ведь сплошь и рядом ребенка сыпет на смесь потому, что из бутылочки сосать намного легче, чем из груди. И в единицу времени ребенок съедает молока намного больше. Потом его сыпет, а мамы экспериментируют со смесями и доходят до дорогих безлактозных. Надеюсь, правильные выводы вы уже сделали. Ну и выздоравливайте побыстрее. До свидания, доктор.